Ехал дальше, сзади кто-то по рации говорит, что на 19 канале был польский. Вот по Польше ехал, но дальше этот день продолжается. Реально такой день. Короче, начало валить топливо, так. Оно начало высыхать, как дыметь на двигателе, так. И сзади водители увидели, говорят, что у тебя справа дым какой-то. А это не справа дым, это вот. Дымол колесо. Остановился на остановке. Короче, весь двигатель в дизельном топливе. Сейчас буду искать, где это. Вот на остановке встал. Сейчас посмотрим. Что, еще приподнял. Баккар. Ё-моё. Реально, на двигателе ездить это жесть, конечно. Это... Понятно, что так сам день весь начался. Позвонил шефу, он говорит, подними кабину. Кабину поднял. Ну что, ну все мокрое. Как понять, и тут мокрое, и там мокрое, и с двигателем мокрое. Ах, что ты скажешь. Поднял кабину еще. Посмотрим теперь. Что тут мокро. Видно, что мокро. Вот. Короче, мокрая вся вот эта нижняя часть. Вот она. А это что? Это что такое? Ладно. Тут закручено. Откуда же вот так валит оно? Короче, вон капает она. Ну, может, это вот место, да? Так, похоже, что сюда топливо. Я не знаю. Что тебе сказать? Сейчас попробуем. Откуда оно? Ну, тут есть какой-то лифт. Это оно. Где-то тут. Фильтра. Кто знает. Все завалено, короче. Будь здоров. Еще стоит. Сейчас буду звонить шефу, спрашивать, что же оно может быть. В общем, позвонил шефу, он говорит, ищи, где течет. Ну, фиг его знает, где течет, так. Надо, чтобы оно было включено, тогда будет видно, так. Он говорит, включи двигатель и увидишь, где течет. Ё-моё, оно все в дизельном топливе, так. Я сейчас включу, пар идет, испаряющийся дизельного топлива, так я сейчас буду включать двигатель. Ёлки-палки, я не знаю, надо так делать. Сейчас кого-то посоветую, сказать. В общем, позвонил шефу, шеф говорит, что завести машину, так. Позвонил знакомому с нашей работы, коллеге, я говорю, ну что, заводить, не взорвется. Он говорит, ну что, дизельное топливо не бензин, все будет в порядке. Короче, пытался завести, оно пишет блокада, кабина поднята, вот, не заводится, но когда заводилось, то видно пошло топливо, давление пошло, и вот полетело отсюда, вот отсюда начало течь. И сразу дым пошел. Там ниже горячее, оно там потекло вниз и пошло. Капает отсюда вот топливо. Тут все мокрое. Сказал ждать, что он приедет. Посмотрим. Не знаю, в общем, позвонил в
второму шефу. У нас как бы два шефа, так? Спрашивал, что мне делать, паузу или нет. А звонит, как бы это сын и отец, так? Отец звонит, попробуй докренчить. Елки-палки, что сам не подумал. Сейчас возьмем, чтобы попробуем дотянуть. Попробуем, что не будет. Ну, мое. Говорит, что механик не докрутил, наверное. Капец. В общем, отойду немного. Вот. Ключом на 17, короче, подтянул я там, где летело, вот тут летело. Подтянул его. Так. Вроде теперь нигде не летит, фиг его знает. Вот, а потом оно потом не заводилось, так. Но он мне говорит, шеф, я никогда дизеля не было. Вот эту пробочку открутил. Так. Потом накачал этой пробочкой, открутил, там как насосик, накачал. Оно не заводилось. Так, попробовал завести, завелось, в общем. Ну не с первого раза, так по чуть-чуть завелось. Теперь не знаю. Уже можно ехать, все работает. Ё-моё, капец. Вот такой. Это жесть. Ехать на двигателе облитым дизельным топливом, я не знаю. Но я никогда с дизельным топливом не встречался. Знаешь, что бензин моментом может вспыхнуть, да? Вот говорят, что дизель так не горит. Я знакомому позвонил, что дизель типа это не бензин. Фиг его знает. Я офигею. Позвонил шефу, говорит, что не бойся, сейчас оно все тут испарится, а мне стрёмно. Я не знаю, я понимаю, кто может лучше разбирается в дизельных моторах, так, но ехать на мокром дизеле двигателе реально как-то меня настораживает. Это жесть. Как он это, да? Понял. Вышел тут смотреть это колесо. Думаю, что это оно дымит. А нифига, это не колесо дымит. Это... Что тут увидел следы, вот по ним понял, что что-то там происходит. Ну так, ну что, поедем. В общем, опустил кабину. Включил больше оборотов. Звук какой-то стрёмный. Такого раньше не было. Может, опять кабина поднялась. Дал обороты, так, двигателю. Он немножко поработал, посмотреть, как оно будет, что-то течь не будет. Вроде ничего не течет, так.
Но появилось какое-то шипение. И мне это реально шипение не нравится. Не знаю. Посмотрим. Ну все, попробуем. Шел откуда дым шел. Короче, топливо капало на выхлопную трубу. И вот из выхлопной трубы, когда оно горит, или это дырка в самой выхлопной этой трубе. А, она вся мокрая. Вот видно. Она вся мокрая. Она нагревается. Вроде не летит. Это жесть. Короче, вся эта выхлопная труба мокрая, на нее когда падало топливо, она стала мокрой, нагревается, и она начинает топливо гореть, и поэтому дымит. Ёлки-палки. Ну что, попробуй. В общем, позвонил своему коллеге, говорю, труба дымит от того, что облито дизельным топливом, можно ехать? Он говорит, конечно. Наверное, ничего не будет. Ну, сейчас посмотрим. Ё-моё! Обалдеть! Может, чуть прогорело там. Посмотрим. Нормально вроде. Сзади дыма нету. Посмотрим. Звоню диспозитору, говорю, что типа у меня время заканчивается, час времени. Ночью не найдешь паркинга перед Вроцлавом. Он говорит, едь в этот вот час и там за 10 минут стань на паркинг. Ё-моё, что ты ему скажешь? Что ты ему скажешь? А завтра типа на Варштадт не поеду я, потому что сразу после разгрузки на 10, ну на 9:45 у меня загрузка, я еду в Австрию. Это, конечно. Я говорю, надо же, может, посмотреть, поехать на СТО. На базу ехать, чтобы открыли, посмотрели, что там. Мне говорит, этот говорит, шеф говорит, что все нормально, успеешь, приедешь на базу, мы посмотрим, все сделал. Дисплей говорит, там на Неонете, куда я еду, там очень долго разгружает, вот, ты не успеешь на базу съездить. Короче, диспозитор одно говорит, шеф другое. Ой. Позвонил ему, говорю, что не успею. Он говорит, ну как, нормально? Я говорю, нормально. Ну так все, говорит, не завраться иду. Ёлки-палки. Вот это работать на фирмах таких. Там где, в общем, берут новичков с нуля. Ну, тут я год работаю уже. Думал куда-то другое место пойти, но просто очень график, да не то что просто, а реально график хороший. 2-3 дня дома, можно там через 1,5 суток быть дома. Вот. Часто паузы дома. В основном все, 3 из 4 уикендов дома. Хорошо, что рация была включена, и сзади мне сказали, что у тебя не летит, что-то там дым справа. Думал, что колесо. Ёлки-палки. Перенервничал.
общем, за 5 минут, короче, звонил диспозитору, я все время, он говорил, что едь до конца, типа, там не успеем на разгрузку. В общем, осталось до разгрузки, что там 30 с чем-то километров. Вот, завтра в 6 утра разгрузка, сейчас сделал девятку, у меня еще час есть, чтобы доехать. Вот. Сразу после разгрузки у меня загрузка, еду в Австрию, но, в общем, доехал нормально, вроде ничего не дымело. Еще не смотрел, капает там, не капает. Сейчас пойду посмотрю. Уже сил нет. 15 часов вообще безостановочно. Вот. Еще это так нанервничался с этим двигателем. Вот он говорит, едет каждые 10 километров есть паркинг. Говорю, чем ближе говорю, к Вроцлаву, это С8 я ехал, да. Чем хороший паркинг, все-таки новый, много места. Но чем ближе к Вроцлаву, говорю, тем все меньше и меньше свободных мест, больше и больше машин. Говорит, ну, говорит, едь. В общем, приехала за 5 минут до конца времени рабочего. Вот так мастил уже. Вот. В общем, надо работать на работах, там, где новые машины. Так что желаю всем хороших машин. Чтобы новые машины были, новые шины и так далее. Хороших дорог.